Их запрещают, но они успешно работают. Казино автоматы, как только с ними не боролись, все без толку. Месяц назад подробности заявились вместе с милицией. Защитники законности пообещали разобраться, но в логове незаконного и бизнеса на Киевщине продолжают играть на деньги. Какую управу на них найти? Неформат решил вызвать на борьбу с нелегалами народного мстителя и депутата в одном лице. Нагрянули под вечер одни с телекамерой, другие с вилами. І началось. Хазяїн де, не бандюгани де. Каву попити. каву попити зайшла. Треба було лікарств випити, а не кави. Чи є автомати? Хто може сказати, чиї це автомати? Не знаєте, ні? Це не ваші автомати. Ні. Не ваші? Ні. Ну, якщо не ваші, тоді, вибачте, я їх розіб'ю. Давай ментам звони, крыши свои звони. Подонки, сколько людских життів вы Результат рейда – сломанные автоматы и закрытые двери горного заведения. Но надолго ли закрыли? В любом случае, наша программа приглашает к сотрудничеству в борьбе с нарушителями закона всех неравнодушных. Вилы брать не обязательно.